Ассаляму алейкум! Добрый вечер, дорогие друзья! Вы на канале «Вкусная еда с Хадиджей». Сегодня хочу предложить вам отличный рецепт очень нежной, тающей во рту шарлотки. Она готовится легко и просто, и точно вы будете готовить ее постоянно. Я вам желаю удачи на кухне. Давайте начнем приготовление. Сразу подготавливаем форму. Форма у меня разъемная. 22 сантиметра в диаметре. Высота 9 сантиметров я выстрелила пергаментную бумагу. У меня хорошая силиконизированная. Но смазываю все равно растительным маслом, либо сливочным. И не забываем про бока. Бока хорошенечко промасливаем. Шарлотка очень нежная, чтобы она не прилипла к бортикам, а легко мы могли извлечь шарлотку. Сразу включаем духовку на 170 градусов. Здесь необычный очень бисквит, очень нежный. 6 яиц, и белки и желтки вместе. Ванилин 1 четвертую чайной ложки. Щепотка соли для баланса вкуса. 150 грамм сахара. Взбиваем до побеления массы. Вот такая нежная масса у нас должна получиться. Сюда же добавляем сейчас муку у меня здесь 80 грамм. Будем просеивать. И 15 грамм кукурузного крахмала. Просеиваем. И сейчас аккуратно снизу вверх, сохраняя пышность, вот таким образом вымешиваем до однородности. Обязательно проходимся по дну, так чтобы нигде у нас не скомкалась мука и крахмал. Вот такая нежная масса у нас получилась. А сейчас нарезаем яблочки. Три яблочка. У меня оно такое кисло-сладкое. Отрезаем кожуру и нарезаем на дольки. Средние, небольшие, не маленькие. Так, чтобы в шарлотке яблочко чувствовалось. Без кожуры очень нежно будет. Сейчас мы как раз яблочко закарамелизуем. И нежная шарлотка идеальное сочетание. Вы можете готовить с грушей, тоже очень вкусно. У меня, кстати, на канале есть шикарный постный пирог с грушей. Потрясающий. Я вам рекомендую. Ссылочку оставлю под видео в описании. А также присоединяйтесь к каналу моей дочери Лидия Суиц. Ссылочку оставлю под видео в описании. Отдельная благодарность за подписку, комментарии и лайки. И сейчас нарезаем на дольки. Сердцевинку мы сейчас удаляем. Вот таким вот образом. Всю жесткую часть вырезаем. Если яблочко у вас успеет потемнеть, можно сбрызнуть лимончиком для аромата. И так, чтобы яблочко светлое было. Хотя я посыпать буду корицей, оно в любом случае потемнеет. Вот вы пишите в комментариях, что вот у вас пирог за 5 минут, за 10 минут. Это имеется в виду, сколько у вас времени занимает сам вот этот процесс. И плюс время на выпекание готовится буквально 10 минут. Плюс 40 минут на выпекание. Вот сейчас нарезаем на такие кусочки, так, чтобы они были не слишком большие. Вот такие дольки. Чувствовалось яблочко. То есть вот так нарезаем. Поэтому активного вашего времени много не занимает. А когда у вас в духовке выпечка, это ваше время никак не занимает. Поэтому и говорим там 10 минут, сколько у вас на это время уходит. Поэтому такой пирог он относится к разряду быстрых пирогов. Идем обжаривать. На средний огонь сковороду. 3 ложки столовые сахара без верха. Дадим немного сахару потаять. И вот сахар у нас уже начал таять. И я вот так вот немножко начинаю двигать. Так, чтобы он не сгорел. Начал, видите, выпускать влагу. И сейчас он весь в движении. И как только вот подтает основная часть, начинаем туда отправлять яблочки. Далеко не отходим, потому что очень быстро пригореть может. Сейчас яблочки пустят сок и все растает великолепно. И сейчас немножко добавим корицу для аромата и вкуса. Вы, если не любите, не добавляйте. Я добавляю пол чайной ложки. Сюда же отправляем кусочек масла сливочного. Огонь ниже среднего. Надо так, чтобы хотя бы минут 10 яблочки потомить. Сюда же выжимаем сок, половинку лимона. буквально 5-7 минут. Так, чтобы яблочко немножко размякло, но не потеряло форму. Все, у нас все готово. Влага выпарилась. Видите? И прекрасный аромат у яблочек с корицей. Все готово. Распределяем все. И заливаем сверху бисквитом. И заливаем сверху. Распределяем все. стряхиваем, чтобы все улеглось. В хорошо разогретую духовку при 160 градусах 40 минут выпекаем. Включаем вверх-вниз. Проверяем шарлотку деревянной шпажкой. Абсолютно сухая. Все готово. Сейчас она осядет. Шарлотка нужна очень нежная. Посмотрите, как она шумит. И сейчас дадим ей остыть буквально 10 минут и будем уже открывать. Итак, дорогие друзья, наша шарлотка получилась на славу. Очень нежная, пышная, вкусная и ароматная. Всем настоятельно рекомендую ее приготовить. Такую нежную шарлотку вы еще точно не готовили. Если понравилось видео, ставьте лайк, поделитесь со своими друзьями и близкими и в соцсетях. Пишите в комментариях, как получается у вас. Я вам буду очень признательна за обратную связь. Подписывайтесь на наш канал и не забудьте нажать на колокольчик справа, чтобы не пропускать выход нового видео. Я не прощаюсь с вами, а говорю до новых встреч на канале "Вкусная еда с Хадиджей". Пока-пока.